Почати нашу сьогоднішню розмову із того, що 22 серпня третя штурмова бригада офіційно заявила про те, що наступає на Харківщині, зазначили бійці. Повертаємо території співвідношення сил на полі бою, говорять два з половиною до одного на користь ворога, плюс ворожі сили підтримки. Але от командир бригади, полковник Андрій Білецький, говорить про те, що головна задача операція була збити наступальний потенціал 20-ї армії РФ. І на дану хвилину, коли з'явився цей пост у телеграм-каналі, цю задачу виконано. Як прокоментуєте події, які почалися на фронті на Харківщині? Билецкого знаю с 2014 -го года еще с Мариуполя. Толковый командир, такой серьезный комбриг. И бригада у него молодцы, красавцы. Ребята выполняют боевые задачи последние несколько лет. Впереди планеты всей. Сарказм, конечно, но тем не менее с большим положительным отношением к этой бригаде те действия, которые они провели сейчас, это наступательные, контрнаступательные действия, чуть севернее Макеевки, это Луганская область, а говорят о Харьковщине, но это Луганский фронт, то есть это часть уже Харьковской области, севернее Макеевки, в сторону Купенска и действия этой бригады, причем в видеопотоке, за что им очень большое спасибо. Почему? Потому что нам сейчас нужны эти кадры. Нам нужны кадры наступательные, положительных, контрнаступательных действий. Нам нужен этот контент для наших граждан, для Украины в этом смысле. Да и для наших людей, для наших стран, которые нам помогают, то есть для наших партнеров. И такой положительный контент дает, конечно, уверенность в дальнейших действиях наступательных по освобождению нашей страны. Выполнили задачу, действительно сковали там по некоторым направлениям, сковали 20-ю часть 20-й армии, которые разворачивались для охвата Макеевки с северо-востока. Севера, севера И выполни, выполнен такой марш довольно-таки неплохой. Отминусовано достаточно большое количество россиян. Причем вот здесь правильно вы сказали в соотношении. То есть у нас мы у нас меньше в два с половиной раза в два в два с половиной три раза меньше было сил средств. И тем не менее, третья бригада выполнила поставленную задачу. Ну на, на высоком уровне молодцы. Спасибо. Стосовно розвитку подій в Курській області того котла е, тактичного, про який ми з вами говорили у вівторок. Е, що можемо станом на п'ятницю вже констатувати? Е, Продвіження йде. Ми виходимо вже на сім, е, Росіяни сильно спротивляються, не хочуть в плен спротивляються, тяжелі зараз бої йдуть по цьому направлению. В основному в районі Корінева це как раз направлення на ксіму. в этот треугольник, пытаемся их загнать в треугольник Теткина, в Коренево, Суджа. Большая часть россиян пока еще там находится, не выскочили, хотя пытаются выскочить, не выскочили. Скорее всего, мы их прижмем, в конце концов, к Сейму, и им придется переплывать уже без техники. Ну, кто как научился, кролем, брасом по, по собачьи, но, я думаю, часть, несколько сотен Російських бойовиків в плен ми возьмемо Це дітей робота на ніцикані сьогодні. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко написав в своєму телеграм-каналі про те, що щонайменше сім вибухів пролунали в окупованому Маріуполі. Попередньо були уражені системи ППО в трикутнику Маріуполь Нікольське Мангуш. Що це дає? Это система противовоздушной обороны, которая прикрывает, ну, с одной стороны Мариуполь, а с другой стороны у них задача стоит прикрыть сухопутный коридор, железнодорожную ветку, которую они запустили, и четыре полосы автомобильных автомобильной ветки, как раз, которая соединяет Россию с Крымом, только уже по суходолу. ПВО сначала от Минусового ЦПО. Надеюсь, что в ближайшее время пойдут ракеты и по железнодорожному мосту через реку Кальмиус. Это единственный мост, который дает возможность железной дороге работать с Ростова на Мариуполь. Ну и если возникнет такая возможность, то, конечно, и по МИУСу, то есть по железнодорожному мосту через МИУС. Это уже под Таганрогом. Но это российская территория. Потому я думаю, поки ми только начало самої операції по уничтожению російських механізмів переброски військ та техніки по железній дороге. Роман Григорович, з 31 липня фактично місяць ще не закінчився, але збройні сили вже атакували шість аеродромів Росії, і відбулося знищення як і авіабомб, літаків. Техніки ми бачимо, що це продовжує набирати оберти. Коротенька ретроспектива для наших глядачів. Отже, 31 липня аеродром Халіно був вражений ураження складу БК та військової техніки. 4 серпня, Морозовськ. Там десятки або навіть сотні за різними оцінками фабів та кабів. Ракет повітря. Повітря було знищено, і знищений су 34 9 серпня, аеродром ліпецьк 2 детонували склади з БК, де зберігалося за різними даними до 7. Музот Кровоних Авиабомб. 14 серпня аэродром Борусоглебск. Уражена техноэксплуатационная часть на стоянка літаків. 13-16 серпня аеродром Саваслейка, за даними ГУР, був знищений Міг-31 і два літаки Іл-76. Ну і 22 серпня – це аеродром Маринівка. Уражено склад із авіаційним озброєнням. Ну і чекаємо ми на підтвердження втрати щодо авіації, тому що там базувалися Су-34 і Су-24 які про які вже результати ось цих атак можемо говорити за місяць. Ще був удар за те ж саме время по Балтійному повороніському аеродрому, також було було пораження аеродром технічного обладнання. У росіяні використовують около 40 аеродромів в транзитно-ріничній області з Україною, 40 аеродромів, де там на глибину до 600-700 км, і щитають до до Энгица. примерно. Ну, аэродромы базовые, аэродромы подскока, оперативные аэродромы около 40. Потому для нас очень важно уничтожить большее количество и, и техники, аэродромно-технического оборудования, складов, ГСМ. Ну, основное это, конечно, самолеты, то есть носители тех систем, которые россияне используют, дальних систем поражения, которые россияне используют запуская с этих самолетов. Удары довольно-таки неплохие, то есть и, во-первых, за короткое время было поражено, ну, практически там, ну, не, больше полдесятка, там, все, семь аэродромов. Это, это неплохой результат. Вопрос в количестве беспилотников пока еще мало. Дело в том, что для того, чтобы накрыть, допустим, аэродром полностью весь, для этого надо ну, под сотню беспилотников, либо заход с, десятка, с десяток, может быть, до полутора десятков ракет типа М-39А1 с кассетными боеприпасами. Тогда можно говорить о том, что аэродром накроется. Кассетники тоже выполняют определенную задачу, в основном повреждая, может не уничтожая, но повреждая практически все, что находится на летном поле. Пока нам не дают возможности работать дальними средствами поражения ракетами, ракетами американцы, ну, работаем своими беспилотниками. Небольшим количеством, потому можно говорить, что поражение пока еще недостаточное, но тем не менее, лиха беда начала. Я думаю, если будет достаточное количество финансирования, если Министерство обороны начнет работать в нужном режиме, То количество безпілотників, які можуть і на ці 40 аеродруму, воно збільшиться. Роман Григорович, стосовно міг 31 К, який був знищений на Саваслійці, дані по таких літаках на початок повномасштабного вторгнення були, що Росія їх має 12, оскільки один знищений, так само. Раніше говорили про те, що один вже міг був знищений, тобто їх лишається 10. І так само, за даними експертів, ще п'ять таких мігів вони були пошкоджені. Тобто, фактично, половина авіапарку міг 31К, вона знищена. Але е, погана новина, от експерти говорять про те, що Росія має потужності для того, щоб поновлювати їх авіапарк, е, відремонтувати пошкоджені літаки. І... Сбудовать два новых. со сколько по часу займает? Ну, э, вывели из строя и, пов... и, вернее, повредили, и уничтожили. Немножко разное э, это понятие. Э, уничтожить это все. Самолет не, подвер... не, не подвержен восстановлению. Значит, можно его отминусовать. Россияне действительно имели эскадрилью Ми-31К для подъема кинжалов. Эскадрилья 12 самолетов. Два самолета было уничтожено полностью. Вот последний, э, это последний раз. На, на Саваслейке выведены из строя самолеты. Пусть даже половина эскадрильи, там звено, допустим, 4 самолета, в зависимости от повреждений. Но однозначно до проведения работ по устранению недостатков, регламентных работ до проведения испытательных полетов, а может быть, и пропуск через уже авиационные, авиационные заводы. Это тоже возможно, то есть в зависимости от поражения. Эти, этих самолетов мы в ближайшее время не увидим. Но надо понимать, что у россиян осталось как минимум, минимум звено э, самолетов. То есть 4 МиГ-31К могут поднять воздух, 4 ракеты, такие, кинжалы. Да. И э, практически никуда не делась проблема. Потому нам для того, чтобы полностью отминусовать возможность запуска кинжалом, нам надо отминусовать все российские МиГ-31К, то есть оставшиеся, по крайней мере, надо за ними погоняться, и это даст возможность нам легче вздохнуть. Почему? Потому что кинжал – это самая, ну, из всех ракет, которые сейчас используются по Украине россиянами, это самая опасная ракета. Дальность 2000 километров, это значит, она прошить может всю нашу страну попасть, а КВО небольшое, несколько метров, круговое вероятно отклонение. Это значит, может попасть в любой практически, в, любой узел, в любой объект, который будет внесен в мозги этой ракеты. Потому очень, очень важно, конечно, уничтожить сами оставшиеся самолеты. Восстановить, еще раз повторюсь, восстанавливание, восстановление, оно будет длиться несколько недель, а то и месяцев производить они их уже не могут. них 31 они в полном объеме уже не могут производить. Но у них несколько десятков этих самолетов еще есть, они могут в принципе их перевести из, то есть, в разряд подъема кинжала, то есть они могут подготовить. У них еще была программа Ту-22М3 использовать также для подъема кинжалов, там, по-моему, три самолета они уже подготовили в свое время, но еще ни разу не использовали.